Несмотря на то, что еще ни одна официальная переправа не открыта, буквально каждую минуту несколько десятков автомобилей пересекают реку Лена по несанкционированным тропам и трассам. Но на этом берегу их ждет сюрприз – патрули ГИБДД, ГИМС и службы спасения. Рейды по несанкционированным переправам устраиваются ежегодно, в период активного ледостава на реках. Не желающие ждать официального открытия переправы, автолюбители на свой страх и риск выезжают на еще не окрепший лед, и нередко это приводит к трагическим последствиям. 20 ноября две автомашины произвели несанкционированный выезд автотехники, в результате чего две автомашины провалились под лед. К счастью, никто не пострадал. Наши инспектора центра ГИМС выехали на данное место провала, произвели замеры. Замеры показали толщина льда не более 10 сантиметров. Автомашина массой 3 тонн, лед должен составлять не менее 30 сантиметров. С начала осеннего периода уже составлено более 40 административных материалов на водителей, совершивших несанкционированный выезд на лед в черте города Якутска и поселка Нижний Бестях. В связи с довольно теплой осенью ледостав на реках начался поздно, и открытие первой официальной переправы через Лену задержалось. Первая официальная переправа расположена у нас в районе Хатас-Павловск. Приблизительный срок открытия ее 11 декабря. В данный момент там ведутся работы по наливу воды. Сверху наливают воды. Делается это для увеличения толщины льда, чтобы быть уверенным в толщине льда при открытии переправы, чтобы она уже смогла выдерживать автотранспорт весом до 3 тонн. Переправа Кангаласы-Сотинцы ориентировочно откроется во второй половине декабря, Якутск-Нижний Бестях в начале января. А до тех пор выезд на лед запрещен и влечет за собой не только шанс получить административный штраф, но и вероятность лишиться автотранспорта, ушедшего под неокрепший лед. Александр Хавренко, Семен Семенов, Якутск.